Самому быстрому человеку в мире начала 70-х годов прошлого столетия, знаменитому советскому и украинскому спринтеру Валерию Борзову, 20 октября исполняется 65 лет. Звездным часом Борзова как легкоатлета стали Олимпийские игры 1972 года в Мюнхене. В возрасте 22 лет Валерий выиграл золото в самой престижной легкоатлетической дисциплине беге на 100 метров. Еще на предварительной стадии, перепутав время забегов, из борьбы тут выбыли два американских фаворита. Они по Обещали взять реванш и победить Борзова на 200-метровке. Однако и на этой дистанции, даже при участии трех американцев в финале, в прекрасном стиле снова выиграл наш легкоатлет. Золотой олимпийский дубль Борзова. Всего в его активе 5 олимпийских медалей Игр 1972 и 1976 годов. Борзова называли академиком спринта за скрупулезное научное изучение бега и прекрасную спринтерскую технику. Валерий Борзов также сделал большой вклад в становление и развитие украинского спорта после обретения нашей страной независимости. Борзов был первым министром спорта Украины, 8 лет возглавлял национальный олимпийский комитет, был президентом Федерации легкой атлетики. Сейчас Валерий Филиппович является вице-президентом ног Украины и членом Международного олимпийского комитета.